Всем здравствуйте! Натянули ребята потолок, получилось симпатично. Приблизились к завершению, осталась установка мебели. Прикрутил плинтус только с одной стороны, так как будет здесь встраиваемая мебель, буду к ней подходить уже плинтусом. Вот так вот получается. ТВ-розеточки обычные. Розетки выключатели Legrand. Вот так вот. Все красиво, все симпатично. Все аккуратно. Установил двери. Двери обычные. Телескопический наличник. Замок уже был врезанный. Петли, бабочка. Вот так вот. Установил домофон. Щиток. Здесь будет шкаф. Это вывод под слаботочку. Сделаю в шкафу. Санузел. Душевую кабину приедут, установят. Также натяжные потолочки. Люк выезжает. Доступ есть везде. Все красиво. Потолочки отличные. Розеточки. Приглашаю в гости. Заказчик не против. Посмотрите вживую. Всем спасибо. Всем пока.